Вакцина от рака – это возможно? Вакцины против рака – это активно исследуемая область медицины. В настоящий момент существует несколько типов вакцин, которые направлены на борьбу с онкологией. Профилактические вакцины – это те вакцины, которые предназначены для предотвращения рака. Например, вакцина против вируса папилломы человека, которая помогает предотвратить рак шейки матки. И терапевтические вакцины, они направлены на лечение уже существующего рака, усиливая иммунный ответ организма на опухолевые клетки. Примеры таких вакцин включают вакцины, разработанные для лечения меланомы, рака простаты. Хотя успехи в этой области обнадеживают, вакцины еще находятся в стадии исследований клинических испытаний. Полностью эффективные универсальные вакцины от всех видов рака пока не существует, но ученые продолжают работать над этим, и в будущем это может стать реальностью. Можно ли вылечить рак на поздних стадиях? Лечение рака на поздних стадиях может быть сложным и зависит от множества факторов, включая тип опухоли, его локализацию, общее состояние здоровья пациента и индивидуальные особенности. В некоторых случаях возможно достичь значительных результатов и длительно контролировать заболевание, даже если рак находится на поздней стадии. Хотя вылечить рак на поздних стадиях может быть трудно, многие пациенты могут получать лечение, которое позволяет контролировать болезнь и улучшить качество жизни. Какие виды рака считаются наиболее опасными? Некоторые виды онкозаболеваний действительно считаются более опасными из-за их агрессивности, способности к метастазированию и сложности в лечении. Вот несколько из них. Рак поджелудочной железы часто диагностируется на поздних стадиях, имеет высокий уровень смертности и сложен для лечения. Рак легких – это один из самых распространенных и смертельных видов рака. Часто обнаруживается на поздних стадиях, когда лечение менее эффективно. Рак печени – это агрессивный тип опухоли, который возникает на фоне хронических заболеваний печени, таких как гепатит или цирроз. Меланома – это тип рака кожи, который может быстро метастазировать в другие органы, если не будет своевременно диагностирован и пролечен. Каждый случай уникален, и важно помнить, что ранняя диагностика и лечение могут значительно повысить шансы на успешное выздоровление. Какие факторы влияют на развитие рака? Развитие онкологии может быть обусловлено множеством факторов. Вот основные из них. Первое – генетические факторы. Некоторые генетические мутации могут повышать риск развития определенных видов рака. Например, BRCA1, BRCA2 связаны с раком молочной железы и яичников. Второе. Курение и алкоголь – один из самых значительных факторов риска для рака легких, полости рта, пищевода и печени. Третье. Питание и физическая активность. Неправильное питание, недостаток овощей и фруктов, избыточное потребление красного переработанного мяса, недостаток физической активности и ожирения могут увеличивать риск развития рака. Четвертое. Инфекции. Некоторые вирусы и бактерии могут способствовать развитию рака. Например, вирус папилломы человека связан с раком шейки матки, а гепатит В и С могут привести к раку печени. Может ли рак исчезнуть без лечения? Случаи, когда онкология исчезает без какого-либо лечения, довольно редки, но они действительно бывают. Это явление называется спонтанная ремиссия. Однако важно понимать, что даже такие случаи не являются нормой. Они могут зависеть от множества факторов. Тем не менее, полагаться на спонтанную ремиссию как на способ лечения рака не рекомендуется. Даже если заболевание исчезает, это не гарантирует, что оно не вернется. Поэтому важно пройти медицинское обследование и обсудить варианты лечения и наблюдения со своим врачом. Есть ли место на Земле, где нет рака? Например, гора Афон, но утверждение о том, что там нет онкологии, не совсем корректно. Хотя в некоторых исследованиях сообщается о низком уровне заболеваемости раком среди монахов на Афоне. Это не означает, что рак полностью отсутствует. Возможные причины низкой заболеваемости, они связаны с тем, что монахи часто ведут здоровый образ жизни, включая правильное питание, физическую активность и, конечно, отсутствие вредных привычек, таких как курение и алкоголь. Молитва и медитация могут способствовать снижению уровня стресса, что также может положительно сказываться. Отдаленность и изоляция от современных стрессов и загрязнений могут также играть роль в профилактике онкологии. С чем связано увеличение случаев рака среди молодежи? Увеличение случаев рака среди молодежи – это сложная проблема, и она может быть связана с множеством факторов.
Неправильное питание, недостаток физической активности, увеличение времени, проведенного за экранами мобильных телефонов, загрязнение окружающей среды, воздействие токсинов, химических веществ – все это может повышать риск развития рака. Молодежь может быть более подвержена этим факторам в силу своего образа жизни. Если в семье есть случаи онкологии, это может увеличить риск развития заболеваний у молодых людей. Высокий уровень стресса, психические расстройства также могут влиять на здоровье и иммунную систему. И это может способствовать развитию заболеваний в молодом возрасте. Ну и, конечно, улучшение методов диагностики. С увеличением доступности медицинских услуг и усовершенствованием диагностической помощи случаи рака могут выявляться чаще, даже если они были не замечены ранее. Можно ли заразиться раком? Рак сам по себе не является инфекционным заболеванием. Поэтому заразиться им в традиционном смысле невозможно, как, например, при вирусных или бактериальных инфекциях. Однако некоторые вирусы и бактерии могут повышать риск возникновения онкологии. Например, вирус папилломы человека, ВПЧ, связан с раком шейки матки, а вирус гепатита В и С может привести к раку печени. Эти инфекции могут передаваться от человека к человеку, но рак не передается напрямую. Любит ли рак сахар? Существует миф, что рак питается сахаром и что его употребление может способствовать росту опухолей. Раковые клетки действительно имеют тенденцию использовать глюкозу, основную форму сахара, для получения энергии. И они могут ее метаболизировать быстрее, чем нормальные клетки. Избыточное потребление сахара может привести к ожирению, диабету и другим заболеваниям, которые, в свою очередь, могут увеличить риск развития некоторых видов онкологии. Научные исследования продолжают изучать связь между потреблением сахара и онкологией. На данный момент нет доказательств, что сахар сам по себе вызывает рак или способствует его прогрессированию. Как связаны воспалительные заболевания и рак? Хронические воспалительные процессы могут повреждать клетки и ДНК, что увеличивает риск мутаций и, как следствие, может привести к развитию рака. Кроме того, при хроническом воспалении иммунный ответ может стать неэффективным, что позволяет раковым клеткам избегать обнаружения и уничтожения. Воспалительные клетки выделяют активные вещества, которые могут способствовать росту и выживанию раковых клеток. Например, такие заболевания, как язвенный колит или болезнь Крона, связанные с повышенным риском колоректального рака. Гастриты и инфекции, вызванные Helicobacter pylori, также связаны с повышенным риском рака желудка. Важно следить за своим здоровьем и обращаться к врачу при наличии хронических воспалительных процессов, чтобы минимизировать риск развития рака. Ожирение является фактором риска развития онкологических заболеваний. Да, ожирение действительно является значительным фактором риска для развития разных онкологических заболеваний. Ожирение может вызывать изменения в уровне гормонов, приводить к хроническому воспалению и метаболическим нарушениям, таким как инсулинорезистентность и диабет второго типа. Доказано повышение риска развития рака молочной железы, поджелудочной железы, матки, кишечника и почек. Поддержание здорового веса, сбалансированное питание и регулярная физическая активность могут помочь снизить риск развития рака. Как понять, что рак ушел в ремиссию? Первое – это регулярные обследования, такие как КТ, МРТ или ПЭТ-КТ, могут помочь врачам увидеть, исчезла ли опухоль и уменьшились ли метастазы в размере. Второе – некоторые виды рака могут быть связаны с маркерами, которые можно измерить по крови. Если уровень этих маркеров снижается или становится нормальным, это может свидетельствовать о ремиссии заболевания. Третье. Если у пациента исчезли симптомы заболевания, связанные с онкологией, например, боль, усталость, потеря веса, это тоже может быть признаком ремиссии. Однако отсутствие симптомов не всегда означает, что наступила ремиссия. Врач, который ведет лечение, играет ключевую роль в определении ремиссии, и он будет учитывать все результаты обследований, анализов, симптомов заболевания. Важно помнить, что даже после достижения ремиссии необходимо продолжать наблюдение и следовать рекомендациям врача. Какие генетические тесты могут помочь в диагностике рака? Генетические тесты могут помочь определить предрасположенность к развитию рака.
а также выбрать наиболее подходящее лечение. Тесты на наследственные мутации. Эти тесты помогают выявить наследственные мутации, которые могут повышать риск развития рака. Тесты на мутации в генах BRCA1 и BRCA2. Они связаны с повышенным риском развития рака молочной железы и яичников. Тесты на опухолевую ДНК в крови. Эти тесты анализируют свободную ДНК, которая циркулирует в крови и может указывать на наличие раковых клеток. Генетические тесты могут быть полезны как для диагностики, так и для определения наиболее эффективного лечения. Что такое рак, передающийся по наследству? Рак, передающийся по наследству, относится к типам рака, которые возникают из-за наследственных генетических мутаций, передаваемых от родителей к детям. Некоторые гены, такие как BRCA1 и 2, связаны с повышенным риском рака молочной железы и яичник. Если у одного из родителей есть мутация в этих генах, есть высокая вероятность, что она будет передана детям. Наследственные синдромы могут быть связаны с различными типами рака. Например, синдром Линча может быть ассоциирован с колоректальным раком. Если в вашей семье были случаи рака, особенно в молодом возрасте, или нескольких случаев одного и того же типа рака, это может указывать на наследственный риск. Может ли правильный образ жизни снизить риск развития рака? Изменение образа жизни может значительно снизить риск развития рака. Употребляйте больше фруктов, овощей, цельнозерновых продуктов и бобовых. Ограничьте потребление переработанных и жирных продуктов, а также красного мяса. Не переедайте. Регулярные физические нагрузки помогают поддерживать здоровый вес и снижают риск развития онкологии. Найдите вид активности, который вам нравится, будь то ходьба, бег, плавание или танцы. Откажитесь от курения, ограничьте употребление алкоголя. Используйте солнцезащитные средства, носите защитную одежду, избегайте прямых солнечных лучей с 10 до 16 часов, чтобы снизить риск развития меланомы. Найдите способы справляться со стрессом, такие как медитация, йога, занятия хобби или общение с близкими людьми, поскольку хронический стресс может негативно сказываться на здоровье. Ну и, конечно же, очень важно соблюдать качественный сон. Недостаток сна может влиять на общее здоровье. Правда ли, что хронический стресс влияет на развитие рака? Да, хронический стресс может оказывать влияние на развитие рака, хотя связь между стрессом и раком не является прямой и однозначной. Хронический стресс может ослабить иммунную систему, что снижает способность организма бороться с болезнями, включая онкологию. Стресс вызывает выброс гормонов, таких как кортизол и адреналин. Постоянно повышенные уровни этих гормонов могут способствовать воспалению и другим изменениям в организме, которые могут создать предрасположенность к онкологии. Хронический стресс может способствовать воспалению в организме. Воспалительные заболевания, в свою очередь, могут повлиять на клеточный метаболизм и способствовать мутациям, которые в последующем могут привести к раку. Хотя стресс сам по себе не является прямой причиной рака, его влияние на здоровье в целом и на поведение может способствовать повышению риска. Правда ли, что из-за питания может возникнуть рак и питанием можно профилактировать рак? Да, питание действительно играет важную роль в риске возникновения рака и его профилактике. Исследования показывают, что определенные продукты и диеты могут как и повышать, так и снижать риск развития различных видов рака. Например, употребление большого количества фруктов, овощей, цельнозерновых продуктов и бобовых, которые содержат много антиоксидантов, клетчатки и других питательных веществ, могут защищать клетки от повреждений. Большое потребление красного мяса, например, говядины, свинины и обработанного мяса, колбасы, бекон, связано с повышенным риском рака толстой кишки. Лучше выбирать нежирные источники белка, такие как рыба, птица и растительные белки. Высокое потребление добавленного сахара и соли может способствовать ожирению и другим проблемам со здоровьем. Это также может косвенно повышать риск возникновения онкологии. Умеренное или избыточное потребление алкоголя связано с повышенным риском рака, особенно рака молочной железы, печени и полости рта. Витамины группы С и Е, селен, фитохимические вещества, содержащиеся в растительной пище,
могут помогать защищать клетки от повреждений и снижать риск возникновения рака. Сбалансированное питание, богатое разнообразными питательными веществами, может помочь поддерживать здоровье и укреплять иммунную систему, что важно для профилактики онкологии. Важно помнить, что необходимо соблюдать сбалансированное питание и не переживать, если вы съели раз в неделю красное мясо или колбасу, и не сходить из-за этого с ума. Есть ли связь между раком молочной железы и гормональными изменениями? Рак молочной железы связан с гормональными изменениями. Долгосрочное воздействие эстрогенов, например, раннее начало или позднее окончание менструации, увеличивает риск развития заболеваний. Кроме того, повышению уровня эстрогенов могут приводить избыточный вес, длительная гормонозаместительная терапия, отсутствие родов и лактации. Все эти факторы подчеркивают важность гормонального баланса для профилактики рака молочной железы. Очень актуальный вопрос, как поддержать иммунную систему при лечении рака. Этот вопрос очень часто задают пациенты, рассказываю. Поддержка иммунной системы во время лечения рака очень важна, поскольку она может помочь организму справляться с заболеваниями и побочными эффектами терапии. Употребляйте разнообразные продукты, которые богаты витаминами, минералами, антиоксидантами. Овощи, фрукты, цельные зерна, белки, рыба, курица, бобовые, здоровые жиры, орехи, авокадо помогут укрепить иммунитет. Пейте достаточное количество воды, чтобы поддерживать уровень жидкости в организме и способствовать выведению токсинов. Регулярные умеренные физические нагрузки, такие как прогулки или легкие упражнения, могут улучшить общее состояние здоровья и поддержать иммунную систему. Но с физическими нагрузками нужно помнить, что не надо себя перегружать, потому что этим вы можете себе только навредить. Использование физических нагрузок должно быть разумным. Обеспечьте себе достаточное количество качественного сна. Он очень важен для восстановления организма и поддержания иммунной системы. Конечно же, стресс, он может ослабить иммунную систему. Практики релаксации, такие как медитация, йога, глубокое дыхание, могут помочь снизить уровень стресса. Но жители больших городов, они все подвержены стрессу, поэтому не надо об этом сильно думать, просто старайтесь минимизировать уровень стресса в вашей обычной жизни. И соблюдайте гигиену, мойте руки, избегайте контакта с больными, чтобы снизить риск инфекции, особенно во время лечения. Почему нет признаков рака на первых стадиях? На ранних стадиях рак может быть очень маленьким и не вызывать изменений в организме, которые могли бы быть замечены. Некоторые виды рака развиваются в органах или тканях, которые не имеют нервных окончаний, что делает их менее чувствительными к боли или другим симптомам. Например, рак яичников или поджелудочной железы может не проявляться до более поздних стадий. Организм может адаптироваться к изменениям, которые происходят в клетках, и это может скрыть симптомы заболевания. На ранних стадиях рак может вызывать те симптомы, которые легко можно спутать с другими заболеваниями, менее серьезными. Например, усталость или легкие боли. Поэтому регулярные медицинские осмотры, скрининговые тесты, они очень важны для раннего выявления рака, особенно для тех, кто находится в группе риска. Очень актуальный вопрос, который пациенты достаточно часто путают. Чем отличается лучевая терапия от химиотерапии? Лучевая терапия и химиотерапия – это два разных метода лечения рака. Каждый из них имеет свои особенности, показания и механизмы действия. Так, например, лучевая терапия использует высокоэнергетические лучи, например, рентгеновские или гамма-лучи, для уничтожения раковых клеток. Она направлена на конкретную область тела, где находится опухоль, и повреждает ДНК опухолевых клеток, что препятствует их делению и росту. А химиотерапия, она включает использование лекарственных препаратов, то есть химических веществ, которые воздействуют на быстро делящиеся клетки в организме. Эти препараты могут быть введены в вену или приняты в виде таблеток и действуют на весь организм системно, что позволяет лечить рак, который распространился на другие части тела. И врач всегда выберет тот метод лечения, который наиболее эффективен и безопасен для конкретной ситуации. Какие симптомы могут указывать на рак?
Симптомы, которые могут указывать на онкологию, могут варьироваться в зависимости от типа рака и его стадии. Однако есть некоторые общие признаки и симптомы, на которые стоит обратить внимание. Это резкое снижение веса без видимых причин. Может быть признаком онкологии, особенно если снижение веса сопровождается потерей аппетита. Постоянная усталость, слабость, которая не проходит после отдыха. Это тоже может быть симптомом разных заболеваний, включая онкологию. Необъяснимая боль, которая не проходит, может быть признаком рака. Например, боль в спине может указывать на рак поджелудочной железы. Длительный кашель или хрипы, которые не проходят, могут указывать на рак легких или другие заболевания дыхательных путей. Необычные изменения, такие как запоры, диарея или изменения в мочеиспускании, могут быть признаком рака толстой кишки или мочевого пузыря. Необъяснимые кровотечения, например, из прямой кишки, из соска у женщин при мочеиспускании, могут указывать на разные виды рака. Важно помнить, что наличие одного или нескольких из этих симптомов не обязательно означает наличие рака. Многие из них могут быть связаны с другими, менее серьезными состояниями. Однако, если вы заметили какие-либо из этих признаков, обязательно нужно обратиться к врачу, особенно если они продолжаются в течение длительного времени. Почему возникает рак шейки матки и как его предотвратить? Основной причиной развития рака шейки матки является инфицирование вирусом папилломы человека. Но есть и другие факторы риска. Это хронические инфекции влагалища, это длительное использование противозачаточных средств, это большое количество половых партнеров. Все это повышает риск заражения вирусом папилломы человека. Профилактика рака шейки матки – это вакцинация, которая может значительно снизить риск заражения высокопатогенными типами ВПЧ. Рекомендуется проводить вакцинацию до начала половой жизни у девочек. ПАП-тест – это цитологическое исследование и тест на ВПЧ, которые помогают выявить предраковые изменения и рак на ранних стадиях. Рекомендуется проходить скрининг каждые 3-5 лет в зависимости от возраста и результатов предыдущих тестов. Использование презервативов и ограничение числа половых партнеров также может снизить риск передачи вируса папилломы человека и других инфекций. Ну и, конечно же, обращение к врачу при наличии симптомов инфекций, передающихся половым путем, это очень важно и может спасти вам жизнь. Все виды рака лечатся по-разному. Это зависит от разных факторов. Первое – это агрессивность опухоли, которая может быть низкоагрессивная, может быть высокоагрессивная. Это методы диагностики, то, на какой стадии заболевание было выявлено. Это первичная чувствительность к противоопухолевым препаратам. Есть заболевания, которые прекрасно поддаются лечению, и пациенты могут долго достаточно жить на проводимой терапии. А есть виды онкологии, которые не поддаются лечению и резистентны ко всем вариантам химиопрепаратов. Конечно же, локализация тоже заболеваний имеет большое значение. Например, рак молочной железы лечится лучше, чем, допустим, рак печени. Связано с особенностями заболевания, с биологией опухоли, с наличием эффективных противоопухолевых препаратов и общим течением заболевания. Мы уже сейчас видим огромные успехи в лечении некоторых онкологических заболеваний. Например, тот же самый рак предстательной железы, он уже не является тем страшным злокачественным процессом, он хорошо лечится, хорошо поддается излечению. Рак щитовидной железы, рак молочной железы, при котором пациенты могут жить десятками лет, даже на фоне терапии при распространенных стадиях. В то же время сейчас невозможно предсказать, какие заболевания будут лечиться наиболее эффективно и хорошо, потому что онкология – самая развивающаяся наука, регулярно проходит множество исследований, и мы видим колоссальные успехи в лечении, например, той же самой меланомы, которая раньше казалась смертельным заболеванием. Сейчас наши пациенты живут в полных ремиссиях много-много лет. Я буду очень рада, если в будущем врач-онколог это будет как врач-терапевт, который лечит пациента, наблюдает, и он на протяжении многих лет просто приходит к нему с результатами обследования и не нуждается в какой-то активной терапии. Да, я очень активно изучала этот вопрос, и моя научная работа посвящена также влиянию спорта на течение онкологического заболевания. И совершенно точно можно сказать о том, что занятие спортом не только
разрешены, но они очень полезны пациентам, которые получают противоопухолевое лечение. Занятия должны быть средней и низкой интенсивности. Это позволяет улучшать качество жизни, переносимость лечения и повышать приверженность к проводимой терапии. Ну а после лечения онкологии, конечно же, всем людям нужно заниматься спортом, в том числе и онкологическим пациентам, которые перенесли комплексное лечение. Почему говорят, что рак не болит? Фраза «рак не болит» часто используется для того, чтобы подчеркнуть, что на ранних стадиях заболевание может не вызывать никаких симптомов, ну или болевых ощущений. Многие опухоли, особенно на ранних стадиях, они могут развиваться в тканях, где нет нервных окончаний. Поэтому человек не ощущает боль. Например, рак молочной железы или рак легких на ранних стадиях. Некоторые виды онкологии растут медленно и не вызывают значительного давления на окружающие ткани или органы. И это также может объяснять отсутствие болевого синдрома. Боль может появиться на более поздних стадиях заболевания, уже при распространенности процесса, когда опухоль начинает влиять на окружающие ткани, сдавливая, например, нервные сплетения или органы. И почему важно проходить медицинские осмотры и скрининги, чтобы выявить онкологическое заболевание на ранней стадии, когда он еще не вызывает никаких симптомов. Правда ли, что здоровые родинки не перерождаются в злокачественные? Здоровые родинки или невусы в большинстве случаев не перерождаются в злокачественные образования. Но здесь очень важно понимать, что некоторые факторы могут повышать риск изменения их характера. Так, например, люди с большим количеством родинок, светлой кожей, наследственной предрасположенностью к меланоме или те, которые подвергаются частому солнечному облучению, они находятся в группе риска. И в таких случаях очень важны регулярные проверки у врачей. Существуют некоторые виды родинок, такие как атипичные невусы, которые могут иметь повышенный риск перерождения в меланому. Поэтому важно следить за родинками, обращать внимание на их изменения. Это изменение цвета, размера, формы, появление новых симптомов, например, зуд или кровотечение из родинки. И если вы заметили что-то необычное, то лучше обратиться к дерматологу.